Всем привет! На связи ЛР Восток. К нам обратился клиент на автомобиле Range Rover в кузове L460 Long с жалобой на посторонний свист во время движения на скорости свыше 100 км в час. На данном автомобиле начали выполнение ЛТБ, проклейка вот этих мест, установка пенки дополнительной. Уже собираем все обратно. Также данные работы были выполнены по той стороне. Сейчас будем разбирать передние стойки. Дальше сниму, покажу. Демонтировали стойки. Вот здесь видно, что пенка закрывает не всю площадь. Мы сейчас ее удаляем и устанавливаем нового образца пенку. Также в данный момент производится зачистка стоек пластиковых. Здесь они будут проклеиваться дополнительно триемовским скотчем. Выполнили демонтаж пенки, установили новую. Также проклеили накладки. Вот видно скотч. Сейчас будем их устанавливать. Выполнили установку накладок стоек на место. Теперь переходим к задней части автомобиля. Здесь уже провели подготовительные работы по задней форточке. Здесь есть пластиковая заглушка, накладка. Под ней у нас отсутствует герметик. Его сейчас необходимо туда нанести. Вот таким методом наносится стеклянный герметик под уплотнитель как с левой, так и с правой стороны. Аналогично правой стороне. Вот за эту накладку нанесли герметик на левую сторону. Теперь ждем высыхания. Также аналогично передним дверям снимались обшивки задних дверей и производилась проклейка вот этих вот мест, так как там голый металл и создаются посторонние шумы при движении. Эти и многие другие работы можете выполнить у нас в ЛР Восток. Всем пока!